вес 160 килограмм. Скорость 60 километров в час. Это скорость автомобиля, движущегося по городу. Страус настолько сильный, что может убить взрослого льва. Окраска у страуса принимается в один год. У мальчики черный, девочки коричневый. И у страусов мозг меньше, чем глаз. И страусы не прячут голову в песок. Это выдумки все. И страусы, у них очень плохая память. Если у них поменяются самки, они не узнают и примутся за своих. Одно страусиное яйцо, 36 куриных и 55 перепелиных. Толщина скорлупы бывает как одна маленькая клеточка в тетрадке. Днем на яйцах сидит самка, потому что она коричневая и сливается с фоном. А ночью самец сидит, потому что он сливается совсем черным. И у страусов очень мощный коготь на ноге. Вес ребенка из яйца весит как одна курица. 1 килограмм. Давай, показывай. Передавать надо просто, смотреть. Передавать. Так. Потом поменяется надо. И у страуса мозг меньше этого грецкого ореха. Так, но самое интересное то, что сегодня ты принесла у нас. Это огромное страусиное яйцо. Правда, без шелка. Настоящее яйцо, только без шелка. Здорово!